Тишина – это первое, что бьет по нервам. Не только по ушам, но и по нервам. Не было еще ни одной ночи, которую я бы спокойно там отоспался. Каждая ночь – это кошмары, это война. Война, еще раз война, стрельба. Причем сны настолько взаимосвязаны и настолько реалистичны что это просто выматывает. Вот это вот один из тех синдромов, через которые проходят все люди. Кто-то переносит, конечно, это легче, кому-то значительно сложнее. Вот. Поэтому я думаю, что стоит обращать все-таки общество на, на такую проблему. Она абсолютно реальна. И я говорил, еще раз говорю, что жизнь на войне – это совершенно другое, что здесь. Понимаете, для того, чтобы перейти улицу, здесь не надо просто дождаться сигнала светофора. Вот. А для того, чтобы перебежать там улицу, то надо уже смотреть не на свет, а надо смотреть, откуда стреляют, как стреляют, прислушиваться и выжидать. И только после этого предпринимать какие-то шаги. просто живут своей обычной жизнью, также спокойно ходят на зеленый свет. Ну, на самом деле в этом ничего плохого нет, это нормально. Но в обществе, мне кажется, как-то примитивно, если можно так сказать, смотрят на ту проблему, с которой мы сейчас столкнулись на востоке страны. Вы же не забывайте, сейчас ситуация тоже поменялась. Тогда, когда мы начинали АТО, то имели дело с относительно небольшой... Ну, не не шайкой, это были спецподразделения, которые начали захватывать. И вот, собственно говоря, оттуда и пошла вот эта волна. А потом уже начали местных жителей под ружье ставить. Оно ушло только по нарастающей. Но те подразделения ушли, спецподразделения. Они маленькие, с ними можно было справиться, если действовать решительно и быстро. Но на их место вошли уже российские войска, кадровые, подготовленные. Я не думаю о том, что те люди, которые приезжают с той стороны, они понимают, куда они едут окончательно. Но с той стороны воюют профессионалы. Могу привести даже такой маленький пример. Вы понимаете, никто никогда меня не убедит в том, что шахтер, выйдя из шахты, сядет за артиллерийскую установку, в самоходную артиллерийскую установку и начнет правильно наводить, стрелять грамотно. Это же еще и слаженная работа экипажа и точная привязка по местности, не говоря уже там о куче каких-то мелких нюансов на самом деле. То вот под аэропортом работает профессиональная, подготовленная Батарея самоходных артиллерийских установок калибра 152 мм. То есть это не партизаны местного разлива, которые, для которых вершина операции это так закинул на борт джипа миномет 82 миллиметра калибра, там кинул 10 мин, выехал там на какой-то перекресток, скинул это все так, а вот приблизительно так чпок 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 10 мин накидал, закинул обратно и на всех парах бежать назад. Нет, это профессионалы. Пока две установки стреляют, третий уходит на новую позицию. Быстро привязывается, начинает стрелять по той цели, по которой вели все остальные. И так вот они по кругу катаются. Вот. Это слаженная работа экипажей на самом деле. Это уже не АТО, это война. И чтобы вы понимали, После того, как был проведен референдум, был дан зеленый свет, он был дан еще значительно раньше, на новое государственное формирование, как ДНР и ЛНР. То есть данным референдумом уже четко заявлено, что есть два новых государства с невызначенными границами. И где пройдут эти границы, тоже совсем непонятно. Кроме того, да, их не признали, эти государства, но они существуют де-факто. Де юра сколько их не будут признавать, так же, как и Приднестровье, так же, как и Абхазию, но оно есть. Есть еще одно такое соображение. Мы постоянно смотрели местное телевидение, там, оплот и так далее. Да, да, да. Мы их объединили как бы в такое общее название «Сепротиви». Так вот, по «Сепротиви» выступал Губарев, горячо нами любимый э, товарищ, э, Дед Мороз местный, э, он сказал четко и вполне понятно, что жители Великой Новороссии, э, в городе там, Харькове, Запорожье и так далее, все то, что очертил э, границы господин Путин, вот, они ждут прихода, проведения свободного референдума, и мы им поможем в этом сделать. Так вот, чтобы вы понимали люди, которые здесь спокойно переходят на дорогу на зеленый свет, что в ДНР и ЛНР уже давно дан зеленый свет для того, чтобы дойти и до Киева, и дойти туда, куда мы их пустим. Сейчас, имея новое государство под нашим боком, мы имеем в ближайшей перспективе войну. Да, мы фактически воюем с Российской Федерацией. Объявить войну России, если мы не сделали это раньше, то мы не объявим ее и впредь. Но ЛНР, ДНР – это реальный противник, с которым нам придется воевать. А фактически, де-факто, с самой Россией. Я был как-то в гостях у командира правого сектора. Он так смотрел, смотрел, говорит, дружи Аскольд, а вот у тебя есть там тюнер? Я говорю, а что такое? Да вот хочу поставить украинские каналы. Я говорю, да в чем проблема? Он говорит, понимаешь, мои хлопцы, когда посмотрят местное телевидение, сепарское телевидение, говорят, они начинают потом ненавидеть правый сектор. Это смешно, но на самом деле это не смешно. Мы смотрели не только это Сепрское телевидение, мы смотрели и российские телевизионные каналы. Я даже себе сделал фотографию и видео, фотографию, где стоит Киселев, вот. ходит там руками, как всегда, пасы разводит. Вот. И сзади у него табличка на экране Злокачественная мутация украинства. О чем уже говорить дальше, чего мы там только не слушали, оно, понимаете, даже не то, что они льют гадость и неправду про нас. Самое главное, они ее льют и постоянно льют так, что смотреть российское телевидение просто невозможно, реально невозможно, от него воротят. Они, знаете, как вода камень точит, а здесь вода льется мутное и грязное на наши уши, наши мозги. Это на самом деле жутко. И состояние психологическое, вот это было такой просто ужасное. Это как культурологический шок какой-то. Ну, я как-то так смог отойти от этого. Смотрел уже ради удовольствия, чтобы понимать, о чем говорят наши враги, уже враги. Местные жители, конечно, разные. Те, кто был э, реально э, связан с э, сепаратистами, они, конечно, покинули. Э, у много людей, которые уехали, ну, к сожалению, вы понимаете, что население чаще всего у нас просто занимает пассивную позицию, чего нельзя допускать э, практически. Но они такие есть. Нам мы живем с ними, тут ничего такого страшного нет. Так вот, пассивное население оно тоже уезжало оттуда. Остались люди, которым просто, может быть, ехать было некуда. И была там одна семья, она есть, эта семья, я вот сейчас вот узнавал: жена, муж и ребенок мальчик 8, месяц, 8 лет Даниил. Когда и вот меня вот один такой момент поразил. Я привел группу э, Романа э, Бачкалы э, на видеосъемки, и там э, вначале женщина отказалась категорически, я не буду там сниматься. Э, растопил вот этот лед э, сам мальчишка Даниил. Э, он так ну, первое движение, конечно, у мальчика он потянулся к оружию, а вот это что? Но он уже свои 8 лет понимает, как отстегнуть магазин, как передернуть затвор. На самом деле это страшно тогда, когда ребенок уже в этом возрасте знает. Но э, самое страшное было было позже, тогда, когда э, ребенок вытаскивает под нос, а у него он полностью усеян осколками, он ходит, эти осколки собирает по своему огороду, туда, куда падают снаряды. Вот. И как продолжение вот этой темы подходит муж э, этой женщины, э, человек э, настроенный так активно, агрессивно против Украины, украинской власти, э, против Майдана и все остальное. Вот как только он начал говорить, то жена просто в панике и в ужасе она убежала к себе в дом в опасении того что украинские там военнослужащие могут наказать там расстрелять вывести на самом деле это просто издержка пропаганды в жизни мы никогда такого не делали я к ней подошел и сказал говорю, извините это совершенно не так это не соответствует действительности. Я говорю, до тех пор, пока он не взял в руки оружие, он может говорить все, что хочет. Мы, надеюсь, демократическое государство, по крайней мере, мы к этому идем. Даже тот правый сектор, на который там вешают всех бешеных и не бешеных собак, заботятся о жителях. Вот, они их не обижают, и мы их не обижаем. Э -э дается и продовольствие, и оказывается медицинская помощь. Чему ну, неоднократно я был свидетелем и содействовал этому? То есть приходили местные жители, приносили свои осколки, которые в них сидели, раны рваные, там, извините, нагноение было у одного человека, резали, проводили все это прямо в полевых условиях. Какая бы еще фашистская армия бы, делала бы подобные вещи с людьми? Был даже такой вариант, это, ну как бы он нигде не освещался, когда правый сектор, ну просто как такой маленький штришок, говорит, мы привезли уголь местным жителям, вот, пожалуйста, берите, не вопрос, правый сектор, не военные там, не... а именно правый сектор. И не потому, что их кто-то попросил, а потому что у них появилась возможность, они сделали это щиро от своего сердца то вот само отношение отдельных местных жителей то просто удивляет. Когда он говорит, сидит три человека, три молодых относительно там пацана в возрасте до 25 лет, обкуренные и угашенные, и он говорит, когда этот человек предложил, говорит, берите уголь, они так посмотрели, не это уголь плохой, нам тут не нужен. То есть... сейчас в аэропорту идет позиционная борьба. Причем мы имеем ту точку, которую сепаратисты хотят захватить в любом случае. И находя, мы, находясь в укрытии, имеем возможность использовать средства поражения артиллерии для нанесения максимального ущерба. То есть и в живой силе, и противника. То есть Допустим, такой маленький пример. Выезжает, ну, есть наши наблюдатели, которые видят, что там затерекон, не буду называть там, какой именно, какая именно шахта, заезжает группа грузовиков с пехотой вместе с минометами, с минометной батареей. Идет артиллерийская наводка, даем точные координаты, пролетает несколько залпов града, и все это стирает с лица земли. Это как бы один из примеров таких. То есть малыми средствами нанести максимальный ущерб. И в том, что сейчас стихает война, не в плане того, что войны уже нет. Война есть, она будет, она никуда не денется. Но, чтобы вы понимали, масштаб этой войны был бы значительно больше, чем мы имеем сейчас, если бы не мы не выбивали живую силу противника. Понимаете? одно дело ехать на войну как на парад, а другое дело ехать, понимая, что тебе никто деньги не отмусолит, потому что тебя возьмут и похоронят. Поэтому поток желающих со стороны России он сократился, местных жителей тоже поток сократился, те, которые хотели взять в оружие. И не секрет абсолютно то, что имея большое количество техники Российской Федерации и там, ДНР, там, Захарченко, фактически некого посадить за эту технику, чтобы они работали. Большое, кстати, спасибо нашим артиллеристам, как минометчикам, так и ствольной артиллерии, так и реактивщикам, потому что без их помощи удержать Донецкий аэропорт ну, если бы было просто невозможно то было бы крайне-крайне затруднительно и при значительно больших жертвах тех, которых мы имеем война идет не за э, конкретно терминал не конкретно за аэропорт э, война идет для того, чтобы вот эта зона АТО не пришла на улицы Киева, Харькова, других городов. Мы не хотим того, чтобы это, чтобы это случилось. А аэропорт – это просто как точка, в которой идут сейчас наиболее сильные бои. Ну и я не говорю, не умоляю тех людей, которые там защищают сейчас Дебальцево, ни в коей мере, Мариуполь. Но последнее движение, вот они, сепаратисты, остервенело просто лезут на этот аэропорт. Для них он, не знаю, какое-то магическое, может быть, значение имеет. Или мы создаем угрозу для спокойствия Донецка. Они так считают. На мой взгляд, на мой взгляд, Донецкий аэропорт является ключом к дальнейшей кампании России фактически на юге Украины для наступления через Волноваху на окружение Мариуполя. На мой взгляд, это именно так. Потому что Донецкий аэропорт в данном случае будет нависать на них, над их флангом. Жалко просто молодых здоровых ребят которые отдают свои жизни и когда мы приезжаем уже оттуда понимаете смотрим на те вот подковерные игры которые сейчас идут политические игры на самом деле они оплачиваются кровью тех ребят которые там гибнут буквально ну не знаю там как это было посредством массовой информации а по моему личному общению с ребятами, которые сейчас там держат оборону, позавчера погибло три человека, вчера погибло два человека. И что принесет там в ближайшее время, тоже вы сами понимаете, война это как большая лотерея. Из того, что потрясло буквально вот позавчера, общался с человеком, он говорит, к нам это волонтер. К нему зашел молоденький лейтенант, я просто знал этого паренька. И он говорит, у меня день, день рождения, а вот вы можете мне что-то подарить? Он говорит, я ему подарил нож. Через полчаса этот паренек забегает с вырванной спиной, с тяжелейшими ранениями и при он фактически умирает при оказании помощи понимаете то есть случайности на войне и у человека день рождения Час страшно тогда когда человек которого ты знал только что видел его через какое-то время маленький промежуток времени он просто умирает лежит на полу и ты понимаешь, что ты его больше живым никогда не увидишь. Больно закрывать ребятам глаза.